Мое вам, мое вам. С воскресным днем вас, Сергей Князь. С воскресным днем. Садитесь. Ну что у вас? Сел на медне со старухой чай пить. И, боже мой, ни капельки. Хлебнешь чуточку. В сторону так и ломит, И еще в ухо отдает, так и стреляет. Согрешихом, без иконоваха. Отец Ирий упрекает. Косноязычен ты, и гугни встал, Ефим. Поешь, ничего ты не разберешь. А какое тут, сидите, пение, если же рта раскрыть нельзя. Ты распухший и ночь не спавший. Да. Раскройте рот. Шире. Шире. Отец Дьякон или водка скверно прикладывать? Не помогло. А Гликерия Анисимовна? Нинчик сапонский горидер носить и молочком полоскать. Я по поводу Денички соблю, а по поводу молочка боюсь. Пусть. Пустяки. Хирургия, пустяки. Вот на медне приезжает помещик. Александр Иванович Египетский. Человек образованный. Тоже зубом. Во все вхож, обо всем расспрашивает. В Петербурге 7 лет жил. Всех профессоров перенюхал. Христом Богом молит, вырвите мне его. Говорю, Христом Богом молит, вырвите, Ефим Михайлович, вырвите. Но вырыть можно. Но только тут знать нужно. Без понятия никак нельзя. Один зуб рвешь козиножкой, другой щипцами. Ну, кому как, кому как. Вам виднее. Для того вы обучены, на вас делаем ножны, молимся. Не рассуждайте, ежели у вас рот раскрыт. Шире. Тракцию нужно сделать по вертикальной оси. Остренько. Остренько. Откройте рот. И все. Все. Раскройте рот. Главное поглубже взяться, а то бывает торчат одни корешки. Так, раскройте рот. А? Шире. А! А? Руками не хватайся. А? Не хватайся, тебе говорю. Отцы, родители! Так, поглубже! Родители! Дергай уже! На корте царица! Thank you.
Ты ну? Чтоб тебя так на том свете потянуло? А ты мне поговори тут. Нечего руками хвататься. Ну умеешь, наберись. Руками хватаешь, еще под руку всякие слова говоришь. Дура. Сам вон Александр Иванович Египетский, и тот руками не хватался. Садись. Не сяду. Не сяду. Дай тут на тебе вести. Садись, говорю. Ну? Чего ты сразу объясни? Поучи ученого. Эти господи народ необразованный. Дергай. Мало тебя в бурсе березы почили. Ты можешь на клиросе читать. Залез колокольник, да и в колокола тарабанил. Бля-бля-бля-бля. Зубы кладет, застарелый. Сломал. И как Азе. Надо было его козиножкой. Да. Тьфу ты! Черт паршивый! Насажали его тут и надо сразу погибель! Сломал. Да ты поругайся у меня! Ишь ты нашелся, пава какая! Не ж ты не околишь! Мол, тебя в бурсе березы почивали! Господи, народ необразованный! Помогаешь, помогаешь, никакой благодарности. Фу! Фу на тебя! Следующий.